парке имени Олега Степанова прошел музыкальный вечер, посвященный Дню памяти и скорби. Планировалось, что песни будут звучать на свежем воздухе, но погода внесла свои коррективы. Участники мероприятия перебрались во дворец торжеств центральный. Живой звук, искренняя атмосфера. Барды и профессиональные певцы пели песни о войне, в том числе и собственного сочинения. Вспоминали своих родных, воевавших годы Великой Отечественной. Провел квартирник Павел Михайлюк. В летнее время квартирники с участием серпуховских самодеятельных исполнителей, музыкантов из других муниципалитетов будут проходить в парках городского округа ежемесячно.